Добрый вечер, вы смотрите программу «Якутия в деталях», с вами Яна Бабаева. И сегодня у нас в гостях главный врач Республиканской больницы номер 2 Центра экстренной медицинской помощи, главный внештатный хирург Министерства здравоохранения Республики Саха-Якутия Иван Иванов. Добрый день, Иван Сергеевич. Добрый день. Спасибо большое, что пришли к нам. Вы у нас давно не были, поэтому хотелось бы напомнить нашим телезрителям, с чего вы начинали свой трудовой путь и какие сейчас задачи стоят перед вами и перед организацией. Напомню, тогда я учился в Красноярской государственной медицинской академии по заказу Якутии как специалист, вернулся и уехал, скажем так, отрабатывать в Нерюнгринскую центральную районную больницу врачом-травматологом, где проработал 5 лет. После проработал главным специалистом Министерства здравоохранения еще 5 лет на должности главного хирурга. Должность, конечно, звучит очень громко, по факту это тяжелая очень работа. После чего еще 3 года возглавлял Алданскую центральную районную больницу, ну и потом уже вот с 2019 года возглавляю Республиканскую больницу номер 2 Центра экстренной медицинской помощи. Вот сейчас какие задачи перед вами стоят? Ну, задачи у нас неизменные. Мы все-таки Центр экстренной медицинской помощи, и главная цель меня как руководителя – это обеспечить оказание качественной, высокотехнологичной медицинской помощи 24 часа в сутки. Мы экстренная больница. Порядка 75-80% всех оперативных вмешательств и всех пациентов, которые через нас проходят, это категория экстренных больных. Ну и плюс у нас на базе Республиканской больницы номер 2 у нас сконцентрированы несколько центров. Это межрайонный травматологический центр республиканский, это региональный сосудистый центр для больных с инфарктами и инсультами, это ожоговый центр. И отделения, которые более не представлены на территории республики, такие как колопроктология, отоларингология, нейрохирургия, экстренная ее часть. Поэтому, конечно же, обеспечение деятельности медицинской организации 24 часа в сутки, скажем так, это достаточно сложная работа. Она связана с тем, что, во-первых, у нас и амортизация, оборудование, помещение, все происходит кратно больше, нежели чем в плановой медицинской помощи. Ну, это наша задача, с которой мы справляемся уже на протяжении многих лет. Не могу не спросить, вот с какими чаще всего проблемами или случаями к вам обращаются? Есть какая-то, может быть, статистика, может быть, вы замечали, что вот именно такой вопрос вызывает проблемы? Ну, выделить конкретное отделение, куда обращаются чаще, я, конечно же, не могу. Я могу сказать о том, что для понимания просто, у нас ежедневно только в приемное отделение более 100 обращений в сутки происходит. Но мы помним еще травмпункте, где тоже порядка 100 обращений в сутки происходит. И у нас еще есть региональный сосудистый центр и ожоговый центр в соседнем здании находится, куда тоже обращаются пациенты. В среднем по статистике у нас в год порядка чуть больше 45 тысяч обращений за медицинской помощью. И 18 тысяч госпитализаций. Это очень большая цифра. По количеству оперативных вмешательств, я все время привожу пример такой, потому что мы хирургический стационар по большей части. Мы проводим операции чуть больше, чем все центральные районные больницы вместе взятые. Понятно, что у них и объемы другие немножко, поэтому я все центральные районные больницы принимаю. И вот на территории Республиканской больницы номер 2 вот такое большое количество оперативных вмешательств у нас проводится. То есть ежедневно, ежечасно, в ночное время, у нас нет разделения, ночное время или дневное время, медицинская помощь пациентам оказывается. Ну вот 2 года вы успешно работаете над проектом «Мобильный хирургический центр». Вот немножко хотелось бы о нем услышать и каких все-таки удалось успехов добиться, по каким направлениям, то есть в части получения экстренной помощи гражданам и вот какие планы по развитию. Ну вот хочется здесь немножко в историю окунуться, потому что мобильный хирургический центр, он создан в рамках указа главы Александра Сергеевича Николаева о развитии здравоохранения. При поддержке, понятно, Министерства здравоохранения, в первую очередь, территориального фонда, там немаловажную роль сыграл в создании мобильного хирургического центра. Но хочется сказать, что это планомерная работа многолетняя Министерства здравоохранения в части приближения специализированной, качественной медицинской помощи всем жителям республики. Когда еще в 2011-2012 году модернизация здравоохранения была, тогда вот с того времени у нас были созданы первые межрайонные травматологические центры, было всего 4, тогда сейчас, по-моему, уже 8.
первично-сосудистое отделение, межрайонные родильные отделения, то есть и централизации в республиканских учреждениях. Помимо прочего, еще по другим профилям, да, не хирургического профиля. Вот это, и эти отделения, они были дооснащены, специалисты были обучены, контроль появился непосредственно республиканских учреждений над центральными районными больницами в части вот качественной медицинской помощи. Это был вот тот первый такой очень важный шаг для того, чтобы приблизить к жителям республики, вне зависимости от территориально, где они расположены, специализированную медицинскую помощь. Когда эта работа она уже была выстроена, поставлена на свои, на рельсы уже, она находилась на рельсах, пошли дальше. То есть у нас есть санитарная авиация, которая оказывает экстренную медицинскую помощь. Но еще есть категория плановых пациентов, которые не являются экстренными. Поэтому стали дальше развивать выездную форму. У нас есть онкологический десант или отряды называются. Да. У нас развитие офтальмологической службы, которая шагнула в центральные районные больницы, они там проводят оперативные вмешательства. У нас там выездные педиатрические группы есть. Арктическая медицина, которая охватывает всю Арктику. То есть все вот эти, казалось бы, разрозненные группы, они нацелены для того, чтобы каждый житель республики получил своевременную медицинскую помощь. Будь то профилактическую или какую-то специализированную помощь. И логичным этапом по своей сложности, скажем так, стало создание мобильного хирургического центра. Логично, что на базе республиканской больницы номер 2, потому что мы являемся хирургическим стационаром по большей части, для того, чтобы приблизить максимально специализированную, высокотехнологичную медицинскую помощь хирургическую жителям республики. У нас есть жители, которые по тем или иным причинам не могут выехать в город Якутск. Это сложно. У нас сложная логистика транспортная, у нас дорогие перелеты. Здоровья, да, состояние здоровья. Зачастую бывает здоровому человеку тяжело доехать. Не говоря уже о каком-то больном человеке, который даже не в райцентре находится, а где-то в селе живет. Поэтому приезд в центральную районную больницу, конечно, значительно приближает. Не то, что значительно приближает, а приближает эту медицинскую помощь. И здесь мы начали думать, во-первых, кто должен выезжать, и мы специально себя не ограничивали в этом. Состав группы формируется, исходя из требований района. Районы у нас разные. Где-то в районах есть отоларинголог, например, да, очень хороший отоларинголог, в Нерюнгли такой есть специалист. И он практически нагрузку с этой службы снял. В других районах его нет. Поэтому отоларингологи у нас уезжают практически в каждый район, и они у нас наиболее востребованы. Первое место по количеству проведенных оперативных вмешательств – это отоларингологи у нас. Дальше у нас идут сосудистые хирурги, которые тоже не представлены на территории районов. Они у нас тоже очень часто выезжают, и они, по сути, вторые у нас по количеству оперативных вмешательств. Хирурги, то есть различные операции лапароскопические, холецистектомии и прочие виды оперативных вмешательств, которые они проводят в центральных районных больницах. И наши травматологи-ортопеды, которые занимаются эндопротезированием тазобедренных суставов. И вот с прошлого года они уже занялись эндопротезированием коленных суставов. Но здесь хочется добавить вот одну такую вещь. Без модернизации первичного звена, который сейчас уже первый этап прошел, сейчас второй этап идет, строительство новых объектов, было бы невозможно выезжать в центральные районные больницы. Почему? Потому что оборудование, которое требуется для проведения этих высокотехнологичных операций, оно должно быть там. Оно должно быть там, конечно, потому что возить его, оно большое, там бывает в машину не влезет, там, да, там какой-нибудь ЦДУГА наша, там, да, или оптический преобразователь, или какое-то наркозно-дыхательное оборудование, ИВЛ-аппараты, эндоскопическое оборудование, оно очень нежное, и наших переезда оно не выдерживает. Одна поездка, и оно ломается. Оно многомиллионное оборудование. И поэтому мы, выезжая в центральные районные больницы, оборудование свое практически не берем. Только какое-то небольшое, там где-то у нас какие-то есть аппараты и расходный материал. Вот это все, что мы берем с собой для того, чтобы оказывать медицинскую помощь на местах. И вот только благодаря этому, я все время об этом говорю, стало возможным вообще выезд хирургической службы, потому что нам нужна операционная, нам нужны инструменты, нам нужно оборудование. И это один момент. А второй момент очень важный, потому что это происходит обмен опытом с хирургами на местах. Они учатся, они участвуют на операциях, ассистируют на операциях. И я знаю, что центральные районные больницы уже многие, не многие, там несколько больниц заявились на эндопротезирование суставов в этом году, кто-то в прошлом году заявился. То есть они посмотрели, поняли, что они могут сделать это сами, обучились, подготовились. И сейчас уже район, собственно говоря, закрывается своими травматологами, своими хирургами по данному профилю. То есть со всех сторон одни положительные моменты. Одни плюсы, да? Да.
Так, ну не могу спросить еще вот такой вопрос. Как формируется выбор районов? То есть почему вы решаете поехать в тот или иной район? Или это дает Министерство здравоохранения, допустим, список? Вот как жителям этих районов доводится информация? Как они узнают, что приедет мобильная бригада хирургов? У нас есть руководитель мобильного хирургического центра, который связывает со всеми центральными районными больницами. Понятно, что есть в графике районы, которые... есть определенная сезонность в части доступности, поэтому в первую очередь ставим их в те периоды, когда до них можно добраться. Где-то самолетом, где-то машиной мы добираемся. Вот. Дальше формируются уже непосредственные графики. Тут есть один маленький нюанс. Понятно, что основная большая группа у нас едет в один район. Но бывает такое, что в каком-то районе появились травматологические больные, а нужды в других пока специалистах нет. Поэтому у нас врач-травматолог, собственно говоря, единолично берет свою медсестру операционную и вылетает, или анестезиолога, и вылетает уже в центральную районную больницу. То есть без большой бригады. А что касательно большой бригады, формируется график, мы его пытаемся согласовать с центральными районными больницами, согласуем его, потому что соперировать пациента — это не то, чтобы приехал, взял его на операцию. Конечно, там подготовительный этап идет. Сначала они отбирают пациентов, согласовываются их с нами, что им действительно нужна операция, потому что специалисты более высокого уровня, скажем так, более узкие, специалисты работают в РБ-2. Они определяют, что да, действительно пациенту нужна операция. Дальше пациента начинают готовить, потому что по тем или иным причинам он может быть не готов к операции. Анемия какая-то, хронические заболевания. Анализы все сдать надо будет, да? То есть подготовить систему. Анализы сдает он у себя в своей центральной районной больнице. После сдачи анализов мы уже понимаем, к дате приезда, мы понимаем, какое примерно количество пациентов у нас будет. Выезжает наша бригада. А помимо хирургов у нас в бригаде еще анестезиолог обязательно есть. Терапевт. Бывает, мы берем с собой специалистов диагностического профиля, эндоскопистов, узистов и так далее. Они приезжают, уже непосредственно перед госпитализацией осматривают пациентов и госпитализируют. Сейчас мы нарастили достаточно серьезно темпы, и у нас по последним районам до 60-70 операций за выезд, то есть где-то за 10 дней, за 7 дней у нас проводится. И есть категория пациентов, которым мы отказываем. Конечно, она есть. Это, как правило, пациенты, их не очень много, пациенты с тяжелой соматической патологией, то есть с сопутствующими заболеваниями, где есть риск каких-то осложнений именно на базе центральной районной больницы, и мы можем с ними не справиться там. Поэтому, конечно, вредить пациенту никто не хочет, и риски нивелируемы максимально, поэтому пациент просто направляется в республиканскую больницу номер 2. Мы организовали это таким образом, что когда мы выявляем пациента, случайно бывает выявляем, при осмотре, а соперировать его на месте не можем мы, поэтому мы назначаем дату госпитализации этому пациенту прямо там на месте. Вот этот очень нервный фактор, когда пациент не знает, когда его положить, куда ему бежать и так далее. Он знает точно, к какой дате ему нужно приехать. И в эту дату он 100% у нас будет госпитализирован, если все у него будет в порядке. Поэтому часть пациентов, небольшая часть, абсолютно небольшая часть у нас направляется в город Якутск. Это как неизбежный фактор. Он должен быть, и это правильно. А большая часть, конечно, оперируется на местах. На самом деле я слышала очень много хороших и добрых отзывов о вашей работе. Вот как-то бывает, вам пациенты как-то дают обратную связь? Отсутствие жалоб — это лучшая похвала для руководителя. Конечно, мы следим. Я лично очень слежу за отзывами, даже неофициальными, когда поступает жалоба какая-то. Понятно, что в этом случае мы проводим полный разбор. А отзывами даже каких-то мессенджерах или 2GIS, например, где-то еще, казалось бы, они безликие, абсолютно бывают абсолютно неинформативные, но среди них есть очень такие правильные замечания, на которые мы просто как-то не обращали внимания. Работа у нас большая в этом плане проведена. Понятно, что нагрузка, как я уже сказал, 1000 пациентов к нам обращаются. Это очень колоссальная нагрузка. По-настоящему по работе койки, есть такой показатель в медицине, нет равных республиканской больнице номер 2. У нас в среднем очень высокая работа койки. И понятно, что пациенты, которые обращаются в приемное отделение, наш травмпункт, у нас все действия, мы там очень серьезную работу провели, даже в этих подразделениях, для того, чтобы пациента скорее госпитализировали, скорее он дошел до операционного поля. И сейчас у нас проходит годовой отчет внутри медицинской организации, и показатели у нас они планомерно улучшаются. И я замечаю, что по многим моментам, несмотря на стесненность определенную нашего учреждения, скучность пациентов, жалоб у нас серьезных намного меньше стало в сравнении с 5-летней давностью или 6-летней. Нет предела совершенству, как говорится. А какие планы по развитию мобильных бригад? Есть что-то, что будет новое введено? Или все хорошо, и так будем работать?
Ну, во-первых, у многих вызывает сомнения, нам, когда в районы приезжаем, нас спрашивают, а вы точно ли нам в следующем году приедете? А вот вы точно там не развалите этот мобильный хирургический центр? Конечно, не развалим. Он будет работать многие годы вперед. Это, я хочу сказать, что вот этот мобильный хирургический центр на территории республики, это первый такой вид оказания медицинской помощи в Российской Федерации. Да, есть какие-то выездные формы оказания медицинской помощи, но они, как правило, носят эпизодический характер или экстренный характер, как санитарная авиация. Но в нашем формате такого нету нигде. Нас уже посмотрели, Сахалин, по-моему, там вел уже. То есть такие крупные районы, большие, которые большая площадь, и вот малонаселенность есть. Это очень удобный вариант. Они уже взяли на вооружение. Вот, приезжали руководители территориальных фондов, я им рассказывал об этом, как мы это сделали, как мы это создали, как мы преодолели те или иные трудности, там, да, номенклатурные какие-то. Ну, как говорится, кто захочет, тот преодолеет. Вот, поэтому мы всем объяснили, и уже эта работа у них началась. Поэтому центр будет работать однозначно. Наша задача — это новые виды оказания медицинской помощи вводить постепенно. И все-таки большой охват. Вот первый год мы не ездили в Арктику совсем. Ну, потому что были определенные сложности перелета, мы не понимали, там есть нюансы определенные по провозу лекарственных препаратов каких-то, вот, да, и так далее. С прошлого года мы уже 4 района арктических посетили. В этом году у нас тоже Арктика стоит в планах. Вот, тоже мы посетим несколько районов. Вот, и также будем охватывать республику. Если в 2024 году, когда мы создали его, мы провели 603 оперативных вмешательства, посетили 22 района. В 2025 году мы посетили 24 района. Ну, в некоторые несколько раз мы просто ездили, да. 24 района, 24 выезда у нас было, да. В некоторые районы по 2 раза ездили. Мы прооперировали 935 пациентов. Это огромный рост. Скачок на 30%, он был очень значительный. Нас уже в районах ждут. Действительно, есть даже уже категория больных, которых мы уже просто вот выбрали уже. Мы приезжаем, а уже пациентов нет. Ну как нет? Давайте еще там. Нет пациентов, уже нет. Ну, я надеюсь, конечно, появится. Если нет, то хорошо, пускай не будет, лучше. А вот как сами врачи относятся к такому ритму жизни? Или это вот, когда ты поступаешь в медицинский университет, ты должен понимать, что вот твоя жизнь будет организована, возможно, не так, как ты себе это представляешь, и не так, как ты себе это планируешь? Я вот встречаясь со школьниками, ординаторами, которые к нам приходят, я все время об этом говорю, что медицина — это даже не профессия, это образ жизни. Ну, так можно сказать про многих, про военных, там где-то про полицию, возможно. Вот. Но вот медицина, она к этой категории однозначно относится. Потому что работать, особенно в экстренной больнице, чрезвычайно и психологически сложно. Во-первых, это постоянный ритм. Ты не можешь остановиться, потому что пациент не даст тебе остановиться. Ты должен оказывать медицинскую помощь. Это вот такая разнонаправленность экстренная. Это дежурство постоянное и так далее. Это постоянное обучение. То есть наши врачи постоянно находятся вот в обучении, в каком-то процессе обучения, новых внедрений и так далее. Вот дверь не закрывается, честно говоря, когда особенно на отчетах сейчас вот хотим вот это, хотим вот это, хотим вот это, нам надо вот это. И это абсолютно хорошо, это абсолютно правильно, потому что есть желание работать. И я все время вот ординаторам говорю, надо развиваться, потому что когда человек не развивается, особенно в здравоохранении, он падает в такую какую-то утопию. Искорку теряет. Да, теряет искру, а лечить пациентов без этой искры нельзя. Это уже не очень хороший врач получается. Вот, поэтому вот это, когда мы говорим банальные вещи, любовь к пациентам, и тогда понятно, что это все должно быть, тогда любовь к людям. Вот. Но терять искру, профессиональный такой задор, его не надо терять. Надо все время расти, все время развиваться. И я надо дать должное. Я многие больницы знаю, да, многие больницы ездил. У нас много больниц, центральных районных больниц, республиканских учреждений, где вот в заведующие отделения врачи, они стремятся, внедряют новые и так далее. И в республиканской больнице есть абсолютно никакое не исключение. Все заведующие отделением, которые у нас назначены, да, которые работают давно и так далее, специалисты, просто даже не заведующие отделением, а просто специалисты, каждый год какие-то внедрения, каждый год они что-то хотят. То есть постоянно вот эти требования, там, надо купить такой-то расходный материал, и такой-то, мы находим варианты, способы и так далее. Ежегодно у нас порядка 45 внедрений ежегодно происходит в республиканской больнице номер 2. Понятно, что мы там их, может быть, не постоянно используем, какие-то внедрения, но это варианты оказания медицинской помощи. Потому что пациенты все разные, даже с одним заболеванием бывает лучше сделать так, чем вот так. И чем врач больше знает, тем, соответственно, качество оказания медицинской помощи, оно будет выше и лучше. Поэтому, что хочется сказать,
тем, кто поступает в медицинский институт, тот, кто учится в медицинском институте, те, кто уже, собственно говоря, практически заканчивает медицинский институт, ну, никогда не унывать. Работа сложная, тяжелая. Но тут надо просто идти вперед, никогда не останавливаться и учиться. Вот без вариантов. Ну, плюс еще благодарные пациенты все равно, Да, они конечно. вдохновляют. на Победы. успех. Без этого никак. Ну и говоря о развитии, конечно, хочется спросить про технологии, какие применяются, может быть, современные. И вот в части телемедицины есть ли какое-то развитие и какие-то, может быть, планы? Вот буквально сегодня мне сообщили, что Татинская ЦРБ заняла первое место на всероссийском, ну не конкурсе, а вот первое место заняла среди всех медицинских организаций по теле-ПСО. Телемедицина вообще, она в республике создана уже давно. Это мера, собственно говоря, вынужденная, потому что мы далеко все находимся, да. И тогда, когда только в Российской Федерации как-то начинали только говорить, там, у нас уже это было. Уже были телемедицинские консультации, с каждым годом их количество только возрастает. Порядка, по-моему, 7-8 тысяч телеконсультаций мы проводим в год. Только наша республиканская больница номер 2. И это только с центральными районными больницами. А есть еще федеральные центры, когда мы консультируемся с ними непосредственно. Есть другие республиканские учреждения, РБ-1, РКБ, там, да, они тоже консультируют пациентов. То есть там очень большое количество телемедицинских консультаций. И это уже не что-то новое такое. Это абсолютно обыденная, текущая такая вещь. Вот, и она работает и дальше будет работать. Да? Консультации врач-врач. Сейчас вот внедряются там, на первичном звене консультации врач-пациент и так далее, для того, чтобы где-то облегчить нагрузку на поликлинике. Ну, наша задача — оказывать экстренную медицинскую помощь. И логичным продолжением его стало вот теле-ПСО. Инсульты. На базе республиканской больницы создан центр теле-ПСО. А что такое ПСО? Сейчас я объясню. ПСО — это первично-сосудистое отделение. То, о чем я говорил, которое создается на базе центральных районных больниц для оказания специализированной помощи больным с инфарктами и инсультами, то есть катастрофами сосудистого характера. У нас региональный сосудистый центр непосредственно, который уже наберет на себя самых тяжелых пациентов. Учитывая, что у них нет ангиографических установок, это очень дорогая такая вещь, требующая. И большая, да? Она большая, тяжелая и чрезвычайно дорогая, там больше 100 миллионов рублей она стоит. И понятно, что она должна работать, а не заводиться один раз в неделю. Центральные районные больницы, где есть компьютерные томографы, есть такая методика, тромболизис проведения. Его надо проводить в определенное время, то есть там, и выход пациента после ишемической атаки, там, головной мозг там, далеко куда-то, он намного лучше. Но есть и противопоказания серьезные очень к этой процедуре, потому что она такая очень сложная. И для того, чтобы помочь врачам центральных районных больниц, фельдшерам на местах, вот был создан буквально, по-моему, в прошлом году, насколько я не ошибаюсь, центр теле-ПСО. То есть, когда поступает такой пациент, ему делают, кто-то видит, что у него есть инсульт в данной ситуации, они тут же связываются с врачом дежурным или заведующим, в зависимости от времени суток, и они определяются, нужно делать ему тромболизис или не нужно делать ему тромболизис. Так вот, Татинская ЦРБ заняла первое место по именно соотношению пациентов, которые поступили с инсультами, которым проведен тромболизис в Российской Федерации. Ну, это не говорит о том, что другие центральные районные больницы не работают, они все работают. Но в данной ситуации они просто показали самый лучший результат, причем не на Дальнем Востоке, не в республике, а в целой Российской Федерации. На секундочку, центральных районных больниц Российской Федерации очень много. Да. Поэтому и телемедицина, она тоже двигается, идет вперед вот в создании таких вот моментов различных, обходы различные. То есть тот же региональный сосудистый центр, он еженедельные обходы виртуальные проходит по первично-сосудистым отделениям. То есть это работа такая, она уже поставлена на поток. Налаженная. Да. Ну, давайте поговорим про ожоговый центр. Я думаю, что он известен не только у нас в республике, что там работают очень, не знаю, профессиональные специалисты, которые известны по всей стране. Они уникальны. Вот давайте напомним нашим телезрителям, почему и чем они уникальны, и каких успехов удалось достичь за этот год. Ожоговый центр, сейчас он называется центр, раньше это было ожоговое отделение, сейчас это ожоговый центр, в состав которого входит взрослое отделение, детское отделение, отделение реанимации. У них своя реанимация. Понятно, что термическая травма, будь то холодовая или ожоговая, это наш такой вот районная болезнь, скажем так. Такое количество отморожений, наверное, ни в одной регионе нету.
Вот. И понятно, что развитие ожогового центра в данной ситуации, оно как бы вот соответственно и идет, и развивается. Что хочется сказать о специалистах. Вот на Дальнем Востоке, я никого не обижу, там на Дальнем Востоке, ожоговый центр наш самый сильный. И тому есть яркие примеры. Вот я сразу такую выписку из литературы скажу, да, насколько вот я еще помню со студенческой скамьи. При поражении тела кожи более 65% с верхними дыхательными путями, второй-третьей степени, прогноз крайне неблагоприятный. Это написано в учебнике. И у нас был пациент, сейчас вот я могу ошибиться с регионом, по-моему, это Анадырь. У него была производственная травма, 75% ожога тела, плюс он там вдохнул. Прогноз крайне неблагоприятный. Куда его только не пытались отправить, все ему говорили о том, что, точнее, все говорили медицинской организации, Приморский край, Хабаровский край, вам нужно в Якутию. Хотя вот маршрутизации такой нету, она ничем не утверждена. И они самолетом привозят пациента сюда, и этот пациент выздоровел. То есть, конечно, там это не чудо какое-то. Вот, колоссальные усилия. Это колоссальные усилия, да, всей бригады врачей наших, коммустиологов, заведующий отделением, отделение реанимации для того, чтобы такого пациента выходить. Но мы как-то забываем все время, что самый большой орган в организме человека – это кожа. Вот. И благодаря коже, когда у нас происходит ожог, например, что-то еще, это сразу инфекция присоединяется. Это мы теряем жидкость, там, да, и так далее, и так далее. У нас присоединяется, нарушается работа органов и систем. То есть человек умирает уже потому, что почки остановились, что-то еще у него, болевой синдром ярко выраженный. И этот пациент у нас в таком количественном, процентном соотношении, он не один. У нас были еще вот катастрофы, которые происходили в Нерюнгри, тоже взрыв был и так далее. Вот тоже там очень высокий процент был поражения. Тем не менее, эти пациенты у нас были выписаны, мы отдельно делали по этому поводу статью, потому что они были чрезвычайно благодарны. И вообще как бы в профессиональном обществе такое было ощущение, что ну как они там их вытащат. Поэтому вот то, о чем я только что говорил, заинтересованность врачей в оказании медицинской помощи, их обучение, потому что я вот не комбустиолог, чему я могу научить? Я могу помочь им, создать условия. Мы там провели хороший ремонт, там, мы закупили там кровати, оборудование, там, обновили операционную полностью за несколько лет. Там, начиная с крыши там, до входной группы, все это мы сделали для того, чтобы было максимально удобно и комфортно оказывать медицинскую помощь этим пациентам. Потому что они находятся у нас в отдельном здании, и как бы не всегда удобно бывает это делать. Подведение кислорода тоже определенные сложности были там, и так далее. Ну, мы с этим справились, и они оказывают медицинскую помощь. Категория пациентов с отморожениями то же самое. То есть, когда человек отморозил руки, максимально стараются, вот недавно мне буквально заведующий рассказывал о том, что уже отмороженная, собственно говоря, конечность была, они восстановили ее полностью, вообще без ампутации. Я видел эту конечность, я был уверен, что хотя бы пальцев человек лишится. Не лишился вообще ничего, даже вот ногтевой фаланги никакой. Ну, это дорогого стоит, потому что вот я когда учился, нам тогда преподавали, что таких пациентов уже вроде как все равно ампутацией закончится дело. А здесь мы таких пациентов спасаем, снижаем индивидуализацию, ну и спасаем, собственно говоря, их от смерти. Поэтому ожоговый центр – это действительно центр с большой буквы, который выполняет свою работу. И врачи, специалисты работают там заинтересованные. Там очень тяжелые перевязки проходят. Это понятно, что там детское отделение есть. Да, это психологически очень сложно работать. Перевязки под наркозом, вот это вот крик и так далее. То есть, конечно, сложно. Но они понимают, что они делают пациенту только лучше. Они ни в коем случае не вредят ему. И пациенты это понимают, самое главное. И конечно, я горжусь тем, что ожоговый центр он находится в составе республиканской больницы номер 2. А как вы помогаете участникам специальной военной операции? У нас, скажем так, на сегодняшний день даже, в среднем 12-15 у нас есть участников СВО. Это либо непосредственные участники, либо демобилизованные уже. Это не имеет особого значения. У нас организован зеленый коридор по госпитализации пациентов специальной военной операции и их родственников. То есть они у нас беспрепятственно госпитализируют сразу же. У нас отдельно организован осмотр врачом-травматологом, потому что это важный момент. Много именно обращений к травматологу идет. Но не всегда требуется госпитализация, нужна консультация. Горохов Анатолий Николаевич, у нас главный внештатный травматолог-ортопед, который у нас работает. Вот он в ежедневном режиме в кабинете своем принимает этих пациентов. Хотя такой маршрутизации особо не было. Мы просто взяли на себя эту нагрузку, мы знаем, что пациенты не нуждаются в этой консультации. Поэтому пациенты обращаются, конечно, больше всего их в травматологическом отделении.
с различными осколками, где-то там оставшимися и так далее, потому что военная медицина она немножко отличается от гражданской, там у нас цели разные. Вот. Но, тем не менее, пациенты поступают в нейрохирургическое, неврологическое, в терапевтическое, то есть абсолютно в разные отделения они поступают. На самом мы оказываем медицинскую помощь. С дефектами черепа поступали пациенты. Мы, вот, у нас несколько лет мы уже моделируем огромные такие пластины, да, полностью восстанавливаем, потому что, вот я еще раз хочу сказать, что черепно-мозговые травмы в военной медицине не отличаются тем, что это всякие взрывные там, да, и так далее. И дефекты там очень большие, закрыть их очень сложно. Мы эту методику внедрили у себя несколько лет назад. И не только СВО пациентам, но и в том числе пациентам, которые гражданским пациентам с такими последствиями травмы, мы эти операции проводим. То есть изготавливаем пластину по специальному заказу именно по компьютерной томографии его головы конкретно. То есть это прям специализированно и закрываем их. Поэтому пациенты у нас есть всегда. Их чуть меньше, где-то чуть больше. И работа эта тоже выстроена. Выстроена она уже давно. Как бы у нас особых проблем нету. Я даже сейчас не припоминаю, что какие-то жалобы поступали вот от участников СВО. Если какие-то вопросы у них возникают, я все время говорю и на телевидении, и у вас скажу, милости прошу ко мне. То есть если какие-то моменты возникают, не надо вам никуда писать, зайдите ко мне, я все вопросы решу сразу же. Я всегда сижу у себя в кабинете, на рабочем месте нахожусь, никуда не отключаюсь. А бывает ли какая-то сезонность, например, у вас, что там вот зимой, например, пациентов больше? Ну, понятно, что у комбустиологов такая, наверное, история есть. Точно. А в целом? Нет, сезонность есть. Сезонность есть. У нас сезонность есть от погоды. Когда резкая смена температуры, давления происходит, соответственно, у нас региональный сосудистый центр начинает активно работать. Больше пациентов обращается. У нас сезонность весна, осень, когда гололед. Это травматологическое отделение, да, и травмпункт тоже определенное. По характеру травм тоже сезонность есть определенная. То есть ранения каких-то там нижних конечностей, порезы и так далее. Понятно, что это в летний период времени в основном происходит. То есть по характеру травм и так далее. Да. Ну и я так замечал, что в летний период пациентов немножко меньше. Может, кто-то в отпуск уезжает? Ну, экстренные пациенты, не знаю. Скорее всего, они все равно за помощью обратятся. Ну, чуть-чуть, как будто бы меньше. Ну, может быть, касательно-плановых пациентов, да, они как-то тут на осень переносят операции, хочет оперироваться. Вот. Ну, такое прямо снижение серьезного я не замечаю. По видам, да, есть момент такой. А такого прям какого-то прям провала нет. Всегда полная больница у нас. В этом году региональный сосудистый центр празднует 15 лет со своего дня основания. Вот расскажите, какие успехи там есть и, может быть, немножко о планах. Вообще создание регионального сосудистого центра по федеральной программе по борьбе с инфарктами и инсультами, это было абсолютно такое грамотное, дальновидное решение. И он показал себя только с наилучшей стороны, потому что по качеству оказания медицинской помощи, по видам оказания медицинской помощи, которые сейчас оказываются, сейчас у нас 2 региональных сосудистых центра, РБ-2 и РБ-1, в общем-то, помощь оказывается и там одинаковая. И по видам оказания медицинской помощи, конечно, тут шагнули просто намного вперед. Это и вот внедрение нового оборудования, тангографического. Понятно, что они и тогда были, когда его создавали, региональный сосудистый центр. Сейчас совсем другие, да. У нас вот мы установили в 2019 году последний аппарат. И он, конечно, качественно, намного лучше, технологии идут вперед. По видам оказания, то есть не только мы там устанавливаем стенд, мы тромбоэкстракции проводим, там, да, какие-то сосудистые операции. Сосудистые наши хирурги, рентген-хирурги наши, они там вообще такие чудеса творят. Вот. Касательно даже пациентов, вот пациенты, казалось бы, вот, диабетической стопой, сахарный диабет. Что это финал у сахарного диабета? Как правило, диабетическая стопа. То есть сосуды забиваются, кровь сладкая, образуются тромбы, и они обращаются к нам, когда уже нога онемела или пальцы начинают чернеть. То есть это риск ампутации, очень высокий риск ампутации. Мы уже 2 года, благодаря нашим сосудистым хирургам, то есть в свободное время от регионального сосудистого центра, они занимаются в том числе этими пациентами. У нас, то есть мы купили аппарат, который проходит вену, проходит артерию, прочищает ее, убирает там тромбы. И у нас количество ампутаций снизилось, да. То есть понятно, что всех невозможно спасти, если уже когда необходимо ампутировать. Но количество снизилось, и, соответственно, мы людям дарим еще несколько лет жизни, а то, может, и 10 лет жизни спокойной, без инвалидизации и так далее. Поэтому, как бы,
она работа идет. Ну, а региональный сосудистый центр, он только положительный. Показатель смертности от острого нарушения мозгового кровообращения или это инфаркта миокарда, он всегда имеет тенденцию к снижению. Мы уже, мне кажется, уже у нас так низко опустились по этому показателю, что уже ниже уже очень сложно что-то сделать. И даже на фоне Российской Федерации у нас очень-очень хороший показатель. Ну, это очень здорово. Ну и в завершение нашей программы я бы хотела у вас спросить такой житейский вопрос. Вот как вы считаете, пациенты последние, не знаю, допустим, 5 или, может быть, 8 лет стали более внимательно относиться к своему здоровью или нет такой тенденции? Нет, тенденция однозначно это есть. Тенденция есть. Конечно, не все внимательно относятся к своему здоровью, но и со стороны Министерства здравоохранения делается все для того, чтобы, если человек сам не может обратить на себя внимание, то мы обратим его внимание на него. Это диспансеризация, которая проводится в амбулаторном звене, это различные программы, которые направлены для раннего выявления хронических заболеваний. Тут надо вот уже понять для себя, что чем раньше выявляется хроническое заболевание вот в современном нашем мире, нашей современной уже медицине, тем лучший выход с этого заболевания будет. Есть моменты, когда уже пациенту сложно выздороветь, ему приходится жить, и мы просто пытаемся как-то облегчить этот момент. Да. Точка невозврата. Да, точка невозврата есть, уже да? пройдена, да. И вот в странах, в некоторых, ну, в многих странах, так я знаю, да, когда следят за своим здоровьем, у них показатели выявляемости там, онкологических заболеваний на ранней стадии там, или каких-то еще рисков развития инфаркта миокарда, там, да еще каких-то моментов, он не то чтобы заболеваемость, меньше у них заболеваемость такая же, но выход намного быстрее, интенсивнее. И в этом отношении большая работа проводится вот в целом в Российской Федерации. Поэтому ну, вот, за Министерство здравоохранения не буду говорить, да, но даже в части работы Республиканской больницы номер 2, в части выявления заболеваний, различных оказаний медицинской помощи, вот регионального сосудистого центра, да, эта работа как бы идет, и мы видим эту тенденцию, что она улучшается. Это и совместная работа поликлинического звена и стационарного звена, передача информации о пациентах, то, что его сейчас вызывают, там, да, это консультации, вот эти врач-пациент, когда пациент просто по каким-то либо причинам не может явиться там, в поликлинику и так далее. Все это направлено для того, чтобы выявлять хронические заболевания, то есть те заболевания, на которые мы можем повлиять. Онкология, хронические заболевания. Понятно, на травму мы сложно повлиять, может, на последствия больше влияем. Но эти хронические заболевания — это управляемые факторы, на них надо влиять. Это и большая работа в части отказа от курения, это вот трезвые села, которые, да, политика нашего главы. Это все направлено для того, чтобы продолжительная жизнь, наша жизнь была более продолжительной. И не просто продолжительной, чтобы она была активная жизнь. Мало жить долго. Надо жить активно. И долго. Активно долго жить, да. Поэтому это стремление Министерства здравоохранения. Я знаю, что не только Министерство здравоохранения, а многих еще ведомств, которые так или иначе вот соприкасаются с этим вопросом. Поэтому однозначно за последние 5-10 лет отношение к своему здоровью, оно значительно улучшилось. Это очень здорово. Я благодарю вас за интересную познавательную беседу. Желаю вам успехов в вашем важном и очень ответственном деле. На этом выпуск программы «Якутия в деталях» подошел к концу. Меня зовут Яна Бабаева. Смотрите нас по будням в 19:15. Расскажем обо всем в деталях.